не мог руками выбивать эту лопату он стоял с женщиной, разговаривал она же дала показания, что он стоял с женщиной чем он ему наносил телесные повреждения он не мог, там же если есть телесные, это же чем-то надо было разрубить, ну чем он ее нанес, ну это все неправда то есть вы считаете, что это просто как мы пошли все, И... это просто резонанс просто вот так оговор полнейший, тем более есть свидетельские показания Ваш дом. до этого был нормальный, а на хорошем послужном списке? Конечно, характеристику почитайте. Он всегда в защиту. Он в АТО пошел добровольцем и сказал, мама, у всех дети, у всех семьи, я не женат, я должен идти. Кто же пойдет, они? Он всегда-всегда шел там, где трудно, он шел. Он был в АТО? Он был в АТО, он участник АТО. И он, он, он сейчас участник боевых действий, Да, да? он участник боевых действий. Я вам говорю, это просто так вот, ну вот просто так вот. Нем вместе ребенок оказался. Хотя он из исполнении. Мог любой там оказаться. Поехали по вызову, вы же видели, что там делалось. Ни один пострадал. Ну чего их называют убийцами? Скажите, пожалуйста, мама, да, я как вас зовут? Наташа. Наталья Фамилия? Там же фамилия, да? Ну, мы тоже тоже.